Здравствуйте! Сегодня я вам покажу, как из обычного чайника сделать необычный кашпо для цветка. Для этого нам потребуется обыкновенный чайник, специальные краски, битумный лак, вода и кисточка. Для начала предварительно вымытый чайник мы грунтуем. Для этого я использую специальный грунт для металлических красок патин. Грунтовка нам необходима для лучшего сцепления краски с основой, то есть с чайником. Вот грунтовка подсохла, и теперь мы покрываем весь наш чайник специальной краской патиной. Я выбрала цвет бронза. Старайтесь наносить краску равномерно, и если это не получается, то можно наложить второй слой, для того чтобы грунтовка не просвечивала. Мы хотим, чтобы наш чайник был не просто бронзовый, а старинный, красивый. И для этого мы будем использовать специальный химический состав для достижения необходимого эффекта. Для придания старины я использую специальную голубую патину, которая окисляет бронзовую краску и придает голубоватый налет, который помогает нам создать эффект старинной бронзы. Для того, чтобы наш чайник выглядел более естественным, мы излишки синего налета стираем немножко губочкой. И потом углубление закрашиваем темным битумным лаком. Чтобы подольше сохранить ту красоту, которую мы с вами создали, мы покрыли наш чайник защитным лаком. И теперь он готов для использования по новому назначению.